Привет, с вами РРГ, и сегодня мы будем снимать My Diddly Dog. В этой игре надо собирать разные вещи и относить их хозяину, тем самым собирая коллекцию. Ну, вот, в общем-то, и все. То есть, хозяин этой собаки, он уже того не может ходить или собирать вещи там разные всякие. Так вот лучше будет. Отлично. Звукоизоляция у нас от посторонних шумов. Так, сейчас загрузочка быстро пройдет. Все. Вроде бы я выспался. Смотрите, внизу есть характеристики. Первое — вес, второе — испуг. То есть, чем дальше мы зайдем, тем больше он будет пугаться. Тем, то есть, надо прокачивать, чтобы мы смогли дальше проходить. Еще ниже и ниже. Дальше энергия идет, еда и здоровье. Сейчас я покажу процесс. Хотя нет, сначала я покажу предысторию. Вот, чтобы вам было более понятней. Когда хозяин Марти был настоящим охотником за сокровищами, годы берут свое, он не успел найти все артефакты, которые искал. Теперь он слишком стар для этих приключений. Но его верный пес не будет здесь сложа лапы. Он продолжит дело, начатое хозяином. Пес Марти спешит навстречу приключениям на задний двор. Ну вот, в общем, и все. Передвигаться в дело, он умеет летать. Как у него сзади стоит. Сейчас я могу, я прокачал рюкзак, сейчас я могу ему максимум падать. Одну вещь. Две вещи сюда. Вот, например, копание. Сейчас мы копаем. Видим, например, вещичку. Кстати, вот страх повышается. Точнее, падает. Повышает. Консервная банка стоит $1. Возьму, пожалуй, чайник. Новое что-то. Все, я не могу больше взять. Он, видите, он испугал. Испугается, короче. Так низко закапываться. Поэтому сейчас мы выходим наружу. И относим все эти прибамбасы этому, правда, купцу. Также я есть захотела, сейчас поедим. Вот, за, например, кувшин, который я собрал, ну, поливайку, я получил 1800. Это очень много. А едим мы сейчас за 117 рублей поели, понимаете? То есть давайте его прокачаем немножко обучение. Давайте обзор. Смелость. Давай, смелость. Ну и сытость, чтобы мы дольше там проентовали. Погнали. Так, вниз давай. Вот неудобно спускание вниз, это у меня не очень. Опа. Яйцо, личинка какая-то. Все, немножко подлагивает. Но это иногда случается. Рюкзак здесь бесконечный. Можно лететь и лететь. $630 получил с личинки. А за поливайку 1000. Просто зашибенно. Личинка так трудно находится. Она и то под землей была. Так, да, всё правильно. Нельзя падать с большой.
с больших расстояний. Я там видел какой-то... О, да. Погнали обратно. Камни, как вы поняли, я уже копать не могу. В принципе. Ты так же бегаешь, что летаешь, что и бегаю. Так же. Вроде бы. Рулетка. Надо на нее находить. Есть не очень что. О, удачная находка. 110 кристаллов. Плюс одежда в подарок. Ну это за 75 рублей. Не надо мне твою находку. Что еще, блин, находку? Так, жрать. Давайте возьмем это. А копать я вверх, либо в сторону я не могу, поняли? То есть не получится. Есть, я очень хочу. О, кстати, гем нашел. Лол. Блин, все, не могу прокопать даже ничего. Только одну смогу прокопать сейчас, если найду что-нибудь. О, ясно. Хочется жрать. Давай кушать. Поели мы. Пошли должны сами восстановить, не знаю. Сами, сами. Э, э, Лол. Так, ну мы вроде страх прокачали. Опа, я вижу там, что там. Ой-ой-ой. Крутятки, крутятки. Давай. Давай. О, да. Ну, открыть. У меня я как раз ключ нашел, пока не снимал. Я, короче, что? Что это такое? Ну ладно. Ладно, пойдем, продадим. Продадим, пойдем. Так, последовательность не очень, но энергия восстанавливается очень долго. Так, а это что? Отнеси реликт к руинам. Пойдемте поищем руины. Там даже стрелочка указывает вроде бы. Да, вроде бы указывает. Простите, зазевался. Тут поставить. Чего только не доводилось Марте находить под землей. Некоторые находки были особенными. Может быть, они были частью того большего. Ну вот, я уже одну поставил, да? Окей. А, ежедневный бонус. Я под ним случайно прокопал. Ну вот, 2 гемасика. Отличненько. Было лекции и история. Погнали поедим. И пойдем дальше. Пока энергия не тоится. Не закончилась. Потому что когда энергия закончилась, так падай ты уже, ё. Потому что когда энергия закончится, мы больше не сможем играть. Придется ждать, пока она восстановится.
них не надо нарываться, они тебя бьют. Она. А, ну это уже, видите, оранжевый. О, на рулетку идут. Как раз рулетку откроем, нормально. Уже не светлый песок, а вот такой вот, с камнями уже почернее. Глубже. По-любому в конце будет черный песок. Я уверен на 100%. Так, сейчас продадим и пойдем в рулет. Ой, господи. Этот магнитик стоил 3 монеты. Рулетка. Так, что вертеть? Да блин, почти на емах остановилась. Ладно. Ладно. Пойдем дальше. Да ну ё-моё, офигеть. Господи, боже мой. Нет, я лучше здесь купаюсь. Не пойду я в оранжевый с такими кпшками. Что такое? Да я, куда ты копаешься? Вот он мяч. Как так далеко может быть мяч? Как? Просто я не пойму. Ура, мне хватило. Блин. Мне хватило сил, чтобы стопа. Ура, сейчас мы быстро пойдем. Тут. Кушать. Отлично. Все. Теперь мы идем продавать и заканчивать на этом серию. Фух. Когда магазин. Надо же купить. Нет места в инвентаре. А что у меня сейчас в инвентаре есть? Как раз полечимся. Тогда, по-моему, сам не будет лечиться. Окей. Ну все, я сейчас его на сон отправляю, он уже спать хочет. Ну, хотя можно бесплатно, но нет, уже серия 13 минут длится. Да тем более, по-любому это видос смотреть. Так что нет, он становится через час. На этом я буду заканчивать. Всем спасибо за просмотр. С вами был РРГ и My Diddly Dog. Всем удачи, всем пока.